Я сдам ЕГЭ. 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 Я сдам экзамен. Я сдам ЕГЭ. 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 Я сдам ЕГЭ, потому что мои родители меня поддерживают. Потому что я уверена в своих силах. Потому что у меня есть план. Потому что я готовлюсь к экзамену. Потому что учителя дали мне достаточно знаний. Потому что я прилагаю много усилий и стараний. Потому что хорошая профессия должна быть. Потому что от этого зависит мое будущее. Потому что я хочу поступить в хороший университет. Я верю в себя и в свои знания. Потому что я хочу поступить в университет. Потому что учителя положили